Он собирает в мешок мои вещи и ставит их у порога. У него ко мне нет ничего. У меня к нему очень много. Я прошу его повременить, понадеяться и заштопать. Доживем до весны, и в нем вспыхнет ко мне хоть что-то. Снег кончается криком. Не вспомнить, каким по счету. Воскресеньем пустым, перетянутым, непрощенным. Я молю его дать нам шанс, как сдавить на прощание тюбик. И смотрю еще год, как он честно меня не любит. Прорыдав 100 ночей, оставляю их в идеале. И неслышно встаю, и безропотно одеваюсь. Исчезаю с рассветом, не жду никакого чуда. Я устала до жути. Я, кажется, не хочу так. Я встречаю мальчишку. Он смотрит в меня и тает. Обожает, не чает. И каждая запятая мне едва удается. Я жертва или убийца? Я пытаюсь и никак не могу влюбиться. Он уйдет через 2, это будет безумно трудно. Долюбившим дотла, догоревшим почти что трупом. Посмотрю на проем. Где-то здесь в нем погибло детство. Где-то здесь, дорогой, я поняла тебя.